Всем привет! Меня зовут Майя Паисеева, я шеф-кондитер Food Life студии. Сегодня мы с моим сыном Димой будем готовить сладкий банановый хлеб и любимый всеми детьми пасту карбонара. Для того, чтобы приготовить банановый хлеб, нам нужны вот такие ингредиенты. Ингредиенты очень простые. Конечно же, это бананы, которые будет Дима готовить, разминать. Потом 200 граммов муки, 200 граммов сахара, 2 яичка, сливочное масло, соль, сода и ванилин. Все это мы просто по очередности перемешиваем, и у нас получится очень вкусный банановый хлеб. Для начала, Дима, разминаешь бананы, а я беру сливочное масло, оно должно быть комнатной температуры, уже такое подтаявшее масло. Берем у нас 200 граммов и сахаром его хорошенько разминаем в такую равномерную однородную массу. Когда у нас разомнется сахар, мы будем добавлять яйца. С этим мне поможет Дима. И затем будем добавлять муку. Тогда у нас будет такое густое тесто. Масло у меня чуть хорошо не разошлось, поэтому чуть твердое, но ничего. Хорошо. Давай теперь разобьем яйца, а я буду при этом помешивать. По одному яйца, и они должны каждый раз хорошо промешаться. Подожди. Вот такое равномерное получается. Все хорошо до однородности перемешиваем. И теперь можем уже добавлять банановое пюре. Бананы можно использовать даже перезрелые, любые. Вот такая у нас получается масса. Теперь нам надо добавить муку, соду, соль и ванилин. Я все вместе смешаю. Мы муку уже просеяли заранее, поэтому просто смешаем все и сода иногда комкуется, тогда нужно его просеивать через ситечко. Вот так. Выкидываем. И ванилин. Ну-ка, вот это аккуратно перемешиваем. Ванилина надо всегда чуть-чуть. Когда его много, он может такой оттенок вкуса неправильный дать. Совсем на кончике. Пачками не льем. Вот столечко. Вот так, примерно смешали. И теперь перемешиваем вместе с нашим тестом. В это время нам надо подготовить посуду, нашу форму для выпекания. Вот мы смазали растительным сливочным маслом. И теперь сюда мы сделаем так называемую французскую рубашку. Для этого нашу форму, посыпанную, намазанную маслом, мы немножко посыпаем мукой и муку по всей поверхности вот так прокатываем. Ну-ка, низко, и потом остаток выльешь. Если так подготовить форму, у нас ничего не будет прилипать. Вот так у нас форма подготовленная выглядит. Тесто должно получиться довольно густое. Вот так оно выглядит. Красиво. Наливаем наше тесто
разравниваем и поставим в духовку. Нужно оставлять место, чтобы немножко поднялось. Вот такое наше банановое тесто отправляем в духовку на где-то 190 градусов. И будем ждать до красивой румяности, аромат такой пойдет банановый на всю кухню. И будем проверять деревянной шпажкой. Следующее наше блюдо — это паста карбонара. Нам потребуется паста из твердых сортов пшеницы, желательно, ну обязательно даже, так вкуснее получается. Потом нам нужна ветчина или бекон. У нас бекон. Будем ее мелко резать. Затем нам нужны сливки, 20% у нас, и сыр. Еще 3 дольки чеснока. Сейчас нам надо порезать ветчину на мелкие дольки. Как-то вот такими пластами режем и потом пластами режем, убираем твердую часть и полосочками отрезаем. Вот такими. Ветчина нам даст такой насыщенный вкус и аромат. Одновременно мы поставили кипятиться воду. Воды надо достаточно много поставить, чтобы у нас ничего не слипалось и вольготно так спокойно варилось. Теперь нам надо подготовить чеснок. Чеснок мы будем добавлять в самом конце, чтобы он у нас не варился, не жарился, а просто присутствовал, чтобы у него вкус оставался ярким. Чеснок мы чистим и чеснокодавилкой будем выдавливать. Так, еще теперь нам надо теркой, на крупной терке натереть сыр. Так, берешь сыр и натираешь. Сыр мы тоже добавляем в конце. Все покажем. Берем чеснокодавилку, чеснок наш и выдавливаем. Вода у нас уже начинает закипать. Кладем нашу пасту. Паста у нас готовится всего 4 минуты. Ее нельзя переваривать, она должна быть в таком состоянии аль денте. Чуть-чуть, чтобы твердая внутри чувствовалась. Переваренная паста, она совсем невкусной становится. Хорошо. Солим нашу пасту. Можете разные формы, можете тальятелли, как бантики взять, или какие вам нравятся. Молодец. Так, сейчас подогреваем сковородку и будем обжаривать наш бекон. Когда подогреется, добавим немножко прованских трав, посолим и смесь перцев немножко тоже для оттенка вкуса. Все это добавим. Первым делом нам надо нагреть, потом добавляем бекон. Он у нас сам очень жирный, поэтому мы его сразу отсюда немножко наплавится жира и на нем и пожарится само. Помешиваем. Сразу запах такой появился. У нас нет цели его прямо крепко пожарить, потому что это, по идее, уже готовое к употреблению. Но мы, чтобы оно подтопилось, чтобы чуть-чуть
зарумянивать, только будет подваривать. Сливки можно использовать и другого процентного состава. Просто если взять 10% сливки, то надо будет дольше их варить, чтобы они испарились и загустели. Вот у нас слегка зарумянились. В принципе, можно уже добавлять сливки. Чуть-чуть провариваем, ну буквально 2 минутки, чтобы сливки впитали вкус и аромат бекона. Добавляем соли. Чуть-чуть. Добавляем прованских трав. Тоже буквально немножко, щепоточку, чтобы сильно не перебивал вкус. И поперчим. Тоже немножечко. Ну, кто как любит. Если хотите прямо со сливкой, конечно, можно больше. Да. Добавляем сыр. И можно уже выключать нашу плитку. Сейчас оно на своем тепле чуть дойдет. Сыр плавится. Соус наш вот сразу как быстро загустело. И вот теперь, когда мы уже выключили, прямо в выключенной состоянии добавляем наш чеснок, который выдавленный. Вот все скрипело. Да, и хорошо перемешиваем. Сразу запах пошел чеснока. Будет очень вкусно. Угу. Так, паста у нас тоже готова. Выключаем и сливаем воду. Нашу пасту мы раскладываем аккуратненько, красиво на 2 порции. И сверху добавим наш вкуснейший соус. Добавляем соус. Вы бы чувствовали эти запахи. Прямо очень-очень вкусно пахнет. И можно добавить зелени. И приятного аппетита! У нас прошло 50 минут уже с момента, как мы поставили наш банановый пирог. Ароматы на всю кухню идут, и мы его будем проверять и вытаскивать. Шпажкой протыкаем. Прямо по центру, все захватывая, ничего не вышло, значит наш кекс уже готов. Ой, банановый хлеб. Вот он какой. Румяный, аккуратно его вытаскиваем. Ой, хочет пока. Ну, вообще, конечно, он должен чуть-чуть остыть. Вот такой палочкой будем поддевать его аккуратно. Металлическими ножами туда не лезьте. Поцарапаете форму, она потеряет антипригарные свои свойства. Вот. Ух ты, какой красивый. Такой у нас аппетитный хлебец получился. Будем его посыпать сахарной пудрой. Он станет еще наряднее, симпатичнее. Как снежочек, да? Угу. Сейчас покажем вам его разрез. Он, конечно, у нас еще тепленький. Можно его подавать теплым. Он и теплым вкусный, а можно и охладить. И подавать кусочком мороженого. Вот такой у нас аппетитный, красивый разрез. Вот. У нас уже все готово.
наша вкуснейшая паста карбонара и банановый сладкий хлеб. Смотрите, какой он красивый, а какой он ароматный и, наверное, очень вкусный. Мы сейчас будем пробовать. Вы тоже обязательно приготовьте, попробуйте, это очень вкусно. А приходите к нам в студию на мастер-классы, и мы вас научим всему.